Вот, стихия не обошла и мой гараж, к сожалению. У нас был ураган, сейчас дуют какие-то ветра, уровень воды поднялся очень высоко, и наступила у меня течь, проступила. Хотя до этого, все годы, все было отлично, но сейчас произошла вот такой вот. Я пришел, и у меня был здесь бассейн. Пришлось срочно здесь все сдвигать, эвакуировать. Двигатель пришлось тоже вытащить. Пойдет он наверх. Буду его дальше разбирать. Вот. Поэтому сейчас надо спасать. У меня еще здесь есть рядом яма. Она за стенкой находится. Такая же большая на весь гараж. И в ней воды где-то сантиметров 30. Постоянно каждый день приезжаю, откачиваю из нее воду насосом. И иначе я так подозреваю, что либо из нее заливает, но и по стенке здесь тоже пошло, как говорится, вода найдет свое отверстие, проделает его. Здесь у меня вот так вот я тут сгреб мусор, согнал всю воду, сейчас буду еще очищать, сниму вот эту плесень и буду все замазывать пенитроном. Он меня спас несколько лет назад, потому что здесь яма топила постоянно. Здесь была вода. Я обложил все рубероидом, высушил все, положил рубероид, залил бетоном, и все равно вода пошла вот здесь вот по стенке, прямо со стенки стала литься. Заделал все эти отверстия, замазал пенитроном. Ну, я говорю, было все хорошо до этого момента. Вода, потому что поднялась очень высоко, давно такого не было. Вот. Поэтому сюрприз, как говорится. Пришлось оставить все свои работы. У меня там цыпленок наверху в работе весь. Пришлось все это дело отодвинуть и заняться спасением гаража. Сейчас буду использовать вот такую штуку российского производства Пенитрон. Блин, дико классная вещь. Показала, зарекомендовала себя, по крайней мере, очень хорошо. Вот. Но вода где-то прошла, видать, немножко повыше и стала сюда заливать. Сейчас я это откачаю тут остатки воды, которые вот там вот тут у меня. Ну, тут буквально чуть-чуть. И промажу вот здесь вот, получается, вот так вот всю стеночку, вот так вот вдоль и вот до сюда вот так вот. И немножко вот здесь вот стены. Тут у меня вытяжка вытягивает сырость. В другом углу бормочет печка. Печку тоже не выключаю, постоянно работает, чтобы подсушить. Когда ухожу на ночь, закрываю полностью всю яму, чтобы тепло не уходило, и чтобы здесь в яме было тепло. Рабочая яма моя. Ну вот сейчас буду выгребать сначала всю эту воду, сгоню, уберу весь этот мусор, и потом начну уже замазывать пенитроном. Вот так вот прибрался чуть-чуть. Вот так вот всю воду вроде бы так убрал. Там осталось немного, но это в принципе ничего страшного. Так, сейчас надо немножко растрясти. Он у меня сколько, вот как я тут все заделывал им, столько он у меня и лежит. Сейчас его откроем. Вот здесь срок годности у него, закончился срок годности в 2017 году. Но я думаю, что у меня еще полбанки. Надеюсь, эффективность его осталась прежней.
Так. Приготовление растворной смеси. Только чистую воду. Да. Так. После того, как замешали, нужно в течение 30 минут использовать то, что получится. Смешать сухую смесь пенетрона с количеством воды, которая может быть использована. Так. Так, где у нас? Вот так. Как приготовить смесь? Так, смешать порошок с чистой водой и использовать в течение 30 минут. 5-7 килограмм сухой смеси. Оптимальная температура 20 градусов. Но у нас нет такой, поэтому так. $400 миллилитров воды на 1 килограмм смеси. В течение 1-2 минуты смешивать вручную или с помощью дрели приспособления. Так. Нанесение кисточкой. В общем, нужно ее растворить до состояния, чтобы можно было использовать кисточку. Поэтому будем мазать. Так, с чистой водой чуть-чуть напряг, но я думаю, это не будет никакой помехой. Размешаем сейчас это все с той водой, которую я откачивал отсюда. О, кстати говоря, вот здесь начинает появляться вода. Вот здесь вот тут. Здесь я все вытер, и вот здесь она стала появляться. Значит, вот отсюда вот она идет. Вот этот пятачок. Вот у меня несколько лет назад вот и отсюда она и шла вода. Здесь было даже так, что стукнул в стенку, и оттуда струйка потекла. У меня когда-то было видео об этом, я такое коротенькое сделал, но мне кажется, что я уже его стер. Да, вот тут она по чуть-чуть появляется, вот здесь вот по краешку. Это уличная вода получается. Сюда стекает. Ясно? Вот это вот всегда была проблемной частью. Сейчас мы все это дело пенетроном и заложим. Несколько лет она помогла все это дело сдерживать. Так что я думаю, что и сейчас она поможет. Он, пенетрон. Не знаю, сколько он стоит сейчас, но тогда я покупал вот такую канку. Сколько здесь килограмм? Здесь не написано. 5 килограмм. Здесь было 5 килограмм. Я покупал, она стоила 50 евро. Сейчас она, наверное, еще дороже стоит. Чтобы не было комочков.
Вот, получилась такая вот тут жижа. И сейчас мы все это дело выможем все этой жижей, чтобы все наработало. Кстати говоря, то, что сыро, это даже хорошо, потому что в инструкции написано, что пенетрон работает только в сырой погоде, в таких вот условиях. То есть для него это самая рабочая тема. Даже сосед напротив, у него кессон, как он сказал, был в яме и не помогло. Я так понимаю, что кессон, наверное, не полный был, не на всю яму, ну, не до верха ямы. И вода, скорее всего, его обошла и поднялась сверху. Вот. Он приехал посмотреть, как у него там лодка. И пришлось ему одевать сапоги, чтобы в подвал спуститься. Потому что у нас в нашем вот кооперативе у кого-то ямы, а у кого-то подвал. Вот как у меня. То есть у меня большая такая на весь гараж яма, такой подвальчик. А у многих просто смотровая такая ямка и все, ничего больше. Поэтому ничего, сейчас все выможем. А тут даже вода вон появляется, скажем так. Потому что вытер все насухо, а в результате все равно она потекла. Ну ничего, сейчас ее пенетрон замажет. Это, кстати говоря, это не реклама, а просто совет для тех, у кого текут ямы. Это очень классная вещь. Я сначала ее вычитал в интернете, а потом бегал, искал, потому что у нас только одна фирма оказалась, этим занимается, продажей такого чуда. Нигде больше не было. Вот, как говорится, купил, и все отлично. Замазал, и сейчас просто по собственному опыту говорю, что она действительно рабочая. Это очень рабочая вещь. Будем надеяться, что прошедший срок годности не сильно скажется на его работоспособности. Очень хотелось бы на это надеяться. Хранился, тем более, герметично. Здесь побольше наложу, потому что вот здесь вот у меня получается фасад. Тут у меня ворота сверху. И оттуда тоже затекает. Не через ворота, но там принимает на себя удар стихии. Здесь выможем. Вот здесь я поднимал рубероид. Этот рубероид у меня тут надулся и отвалился. Я его отрывал кусками. Вот там вот тут отрывал его кусками. И здесь тоже вымазывал пенетроном, чтобы вода не текла. И тогда вот только это помогло остановиться. До этого ни черта не помогало.
2,000 years later. Не помогло. Не помогло то, что я изолировал вот там. Вода, скорее всего, идет из соседней ямы. Потому что там уровень очень высокий. И, скорее всего, она перебирается ко мне со внутренней стороны. Там я не ожидал, что будет заливка, конечно. Всегда больше за внешний край. Вот за этот вот, за перед, за боковину. Да. Вот. Ну, сейчас поставил насос, опять откачка. Насос у меня маленький. Вот там вот внизу он работает. Работает от аккумулятора. И через шланчик выкачивает. Ну, через часик он откачает всю эту яму. Так что вот так вот. Работа встала, по сути говоря. Ничего сейчас делать не могу. Придется ждать, пока стихия успокоится. Вот так вот делаю откачку. Вот таким мелким насосиком от аккумулятора. Потихоньку откачивается. Уже пол ведра тут накачал этот мелкий насосик. Так, достаточно шустренько работает. Единственное, только он очень чувствительный к грязи. То есть его нельзя, чтобы какие-то частицы грязи попали к нему вовнутрь. Тогда приходится разбирать насос, чистить и снова качать им. Он очень нежный в этом плане. В принципе, он только для аквариумов рассчитан, для чистой воды. Как говорится, что есть, то есть. Ну вот как-то так. Вот столько здесь воды получается по первую ступеньку. В принципе, нормальное расстояние. Здесь у меня стоит насос. Сейчас буду все это откачивать. Насос 1,8 куба в час откачивает. Вот. Как только здесь уровень повышается, сразу у меня начинает заливать. Да. Ну вот так вот. Ладно. Все остальное расскажу уже летом, когда уже буду обрабатывать яму. Там вон бочка поплыла. Здесь бензобак плавает. Надо в металл его сдать. Ну и водичка. Ну, сейчас запущу насос, буду качать. Ну, вот так проходит откачка. Насос работает. Вода качается. Судно подплыло прямо к лестнице. Ну, еще качать и качать. Так что вот так вот. Погода не дает работать. Ладно, народ. Всем пока.
Тонем. Так вот, дзеруми. Лачписис. Пожарный водоем.